Стоит. Подстукнуть? Ну давай. А? Это зараза тяжкая балка. Ну. Достает до нее. Ленючки. Наверное, не Сань. Оно вроде дырочки стоит. Да. О. А, все. Есть? Уперлась? Да, там. Рядышком которая? Да. Вот четенько ставим. Вот тоже. Ей надо только помочь. Вот направить. Помогаю. Все отлично. Пойдешь на шоу? Только лесеночку. Сейчас. Тихо, подожди. Досточку достану. Я понял. Все.
хорошо. Нам повезло, да? Сейчас сюда. И там я тебе зарежу и тоже сюда. Их останется только. Ну, отлично. Ух ты. Я потом тебе скажу. Стало? Ну, только чуть-чуть туда надо. Чуть-чуть.